Как-то в одном письме ты перечислил 4 добродетели. Мудрость, справедливость, стойкость и умеренность. Я понял, что ни одной из них у меня нет. Но у меня есть другие достоинства. Честолюбие. Совершенство нас оно становится добродетелью. Находчивость. Отвага. Пусть не на поле брани, но отвага бывает разной. Верность своей семье и тебе. Но моих добродетелей ты не заметил. Иногда мне кажется, ты не считаешь меня за сына. О, Громад, это уже слишком. Я ищу ответа у богов, как тебе угодить. Как сделать, чтобы ты гордился мной. Всего одно доброе слово, одно объятие. Если бы ты прижал меня к своей груди, это согрело бы мое сердце вперед на 1000 лет. Что ты так во мне ненавидишь? Тише, Комат. Я мечтал быть достойным тебя, Цезарь, отец. Комат, твои недостатки как сына — это мои неудачи как отца. Иди ко мне. Отец! Я залью кровью весь мир, лишь бы ты меня полюбил.